Здравствуйте. Привет. О чем беседуете? Как ваши дела? По-разному бывает, по-разному. А так, в принципе, о э, судьбах планеты, о мире, о войне, э, о судьбах народов. Вот, о будущем. Иногда о прошлом. Э, по-разному. Какая у вас аудитория по географии основная? Какая аудитория? Весь народ, ну, весь народ Российской Федерации. Ну, я думаю, что вы выбираете определенную страну какую-то. Ну, я не могу я выбирать, я меня... присягу принимал одной стране. Ну, правда, двум. Здесь, в рулетке, можно выбрать страну, с которой... Вы... А, э, я пробовал выбирать все страны мира э, языками плохо владею, понимаете? Когда попадаются русскоязычные, там, ну, я еще понимаю там немножко белорусский, украинский, польский, еще немножко понимаю, а дальше уже не понимаю. Я просто давно сижу, я уже так и языки немножко подучил. Какие, ну, какие, какие вы учили? Немецкий знаю, здесь практикуюсь, я захожу. Немецкий? Ну, да, немецкий а -а -а. знаю. Ну, вот видите, вы с дела проводите время... Ну, это прекрасное приложение, но ну, очень как, я часто захожу, беседую. Ну, вот много, конечно, попадаются русскоговорящих. С ними по-немецки не прикольно говорить, потому что вы как бы, с носителем все-таки я, я, не смогу поддержать э, беседу по-немецки с вами. У э, меня, у ну, меня там. набор немецких фраз из порнофильмов. Фантастиш, Еще плюс хендехуха усвайс. А у Свайца паспорт? Ну да, паспорт, паспорт. Uh -huh. Да. Да, там И даже. более сложная Мамка млека, для... да. Яйки. Это типа паспорт тоже у них. А вы живете <связь> где? В Краснодаре. В Краснодаре? Вы украинец, что ли? Все, украинец. В Краснодаре, Краснодаре в Украине. много живет украинцев. украинцев? Все армяны много, здесь и чекисов много. Ну, здесь. заселялась во времена Российской империи Кубань выходцами из запорож ну, короче, запорожскими казаками преимущественно. Ну, а да, это, да. А это же, да. А это же украинцы, в общем-то. Ну, да. Поэтому, когда украинцы попадаются, они мне о том, что Краснодар – это Украина. Ну, когда это не попадают... в отместку за Крым и за. Нет, они в это верят, они мне там доказывал, что-то рассказывал. Понимаете, в чем дело? Вас, по-моему, Мурат зовут, да? Да, Если вы. Если я да. не ошибаюсь. Понимаете, в чем дело? Были такие времена в начале прошлого века, когда распалась Российская империя, и действительно стоял вопрос о присоединении Республики Кубань к Украине. Он действительно был, был достаточно долго открытый, пока большевики не залили кровью, в общем-то, все территории бывшей Российской империи, включая и Кубань. А вопрос такой рассматривался, и на международных картах по этническому расселению их народа, Кубань включали в состав Украинской Народной Республики. До этого дела не дошло, позже не знаю, к счастью или к сожалению, но эпизод такой имел место быть. А изначально что это было? Что значит изначально? Изначально земля остыла, потом появились динозавры, динозавры вымерли, ну, нет, превратились в до, нефть. До того, как в Российской империи Кубань оказалась, что здесь было? Кавказские народы жили. Вот. то есть это территориальное расположение, это Северный Кавказ. Ну, кавказские народы жили, да, однозначно. Не. Но много людей в Краснодаре прям спорят и агрессивно, причем, когда если сказать, что Краснодарский край территориальности Северный Кавказ не говорят нет, нет Куба. Ну, это же не, не Кавказ в полном смысле этого слова, это же предкавказье, правильно? Если судить со стороны России, то а Если со стороны. Просто ну, Ростове начинаются, на границах Азербайджана заканчивается. Ну, Что здесь заканчивается? Если смотреть со стороны Турции, то на границах Азербайджана он только начинается. Я же смотря с какой ну, стороны с какой стороны относительно гор, относительно. гор смотреть? Ну да, вы сейчас Ну вот, вот, и да. я же об этом. Вот, собственно говоря, поэтому вам, наверное, это и говорят. Но я бывал в своей юности даже часто. А куда же вы, Мурадик? Мурадик. Здорово! Мурадик. Спасибо, Вазаре. Спасибо, братаку. Спасибо. Спасибо, дорогенький. Втих, Мурат.

Яйца высиживаю, пингвинят выращиваю. А, ну, это раз же яйца. Ну, ну, айм, ну, Раша, айм, пингвин. Пингвин, лэнгвич. Здравствуйте. Стрести. В смысле... Что? Привет. Привет. А, скажите, в чем смысл жизни? В том, чтобы показаться. В том, чтобы экран, показаться на экране. Чат. в на рельсе. И на рельсе. Богатым, С... С... богатым городом. в России. Какой город? Норильск. Норильск. Причем здесь Норильск? Если вы Если покажетесь вы, на экране, покажетесь на экране Один из городов обязательно из городов разбогатеет. Обязательно разбогатеет. Сегодня, это Сегодня это будет Норильск. А почему Норильск? Ну, такая очередь наступила, ну, такая на очередь очередь наступила в Я в Норильске живу. Вот видите, как совпало. Вот видите, как совпало. Хотите, чтобы у вас, город стал, хотите, чтобы у вас город, стал город стал самым богатым? Да фу, нет, зачем это полное. В смысле? Так он станет ну, богатым, он самым, станет богаче богатым самым, богаче Москвы. Да но нет. Я же серьезно сказал, но я же не шучу. Если вы покажетесь на экране в чат рулетки, перед моей ясной очи э, благородного э, Дона э, Фалькао, то Норильск завтра станет самым богатым городом России. Россия. Не желаете его Норильскую процветания, да? Свидания, да? Нет. Не хотите, чтобы не процветал хотите. ваш Я город. Желаю, процветал ваш ш... город. Чтобы он исчез просто. Это мы можем тоже, обеспечить. Мы можем тоже обеспечить. Все по обеспечить. вашему желанию. Все Давай по обеспечить. вашему желанию. Все значит, завтра ожидаю орешничек. Орешничек. Ладно, не надо. <су -ху> ладно, ладно, будет, будет, ладно, орешничек ладно, вам будет. Если орешничек, э -э орешничек, орешничек не сработает, значит будет сатана.